Теремок ТВ. Солнышко проснулось, новый день на дворе. Сколько надо нового узнать детворе. Малышарики! Малышарики! Приходите поскорее, малышарики. Да! Ничего такого-то, что нос не дорос. Главное про все на свете выдать вопрос. Эй, малышарики! Малышарики! Подрастайте поскорее, Малышарики! Часики. Здравствуйте, малыши. Пришли рост измерять? Вот молодцы. О, здравствуйте! Можно я первая? Конечно, тигруля. Какая ты высокая. А я выше! Я выше всех! С ушами нечестно! Ха! Могу и без ушей! И до солнышка могу! Ого! Подумаешь! Вот я какой! Ай да крошек, до солнышка допрыгнул. Ой, Крошек, что это у тебя стучит? Ой, у меня. А что это? Будто дверька хлопает. Это в тебе часики стучат. Ты их проглотил? Я ничего не глотал. Я только прыгал. Вот так. И ап! Ха! Вот так? Лоп, лоп. Ой, и во мне часики стучат. Дайте-ка я тоже. А во мне самые громкие часики. Это я еще свои не распрыгал. Осторожней, малыши. А мы хотим громкие часики. Ой, допрыгались. А вдруг и наши часики сломаются? Все, больше не прыгаем. И не бегаем, на всякий случай. А я лучше полежу. Вставайте, малыши. Я расскажу вам про наши внутренние часики, про сердце. Сердце. Тук-тук, тук-тук, тук-тук. Крошек, барабан звучит бам-бам. А сердце стучит тук-тук, тук-тук-тук. Правильно, сердце наш самый важный орган. Оно начинает биться еще до нашего рождения. Сердце как насос. Ого! Раз, сердце-насос впускает в себя кровь. Два, толкает ее дальше, по сосудам. Раз, два, раз, два. Сердце взрослого человека размером с кулак. А у детей? А у детей с детский кулачок. Сердце никогда не отдыхает, даже ночью. Но когда мы отдыхаем или спим, оно бьется спокойно. Тук, тук. А когда бегаем, прыгаем, делаем зарядку или занимаемся спортом, начинает биться быстро-быстро. Тук-тук-тук. Такие тренировки укрепляют наше сердце, делают его сильнее. Тук, тук, тук. Сердце наш друг. Ура! Можно не лежать. Не только можно, но и полезно. Тогда бежим часики чинить. Ура! Часики тикают. А мы? И мы тикаем. Это сердце говорит. Привет, привет.
как много вы узнали. И почему стучит сердце, и как о нем позаботиться. Молодцы, малыши! Солнышко проснулось, новый день на дворе. Сколько надо нового узнать детворе. Малышарики! Малышарики! Приходите поскорее, малышарики. Ничего такого-то, что нос не дорос. Главное про все на свете выдать вопрос. Эй, малышарики! Малышарики! Подрастайте поскорее, Малышарики! Самый-самый. Раз, два, кувырок. А если вот так? И вот так. О. Здравствуйте, малыши. Ого, да у вас тут целый спортзал. Ага, физкультура. Потренируемся и станем самыми-самыми. А я уже стал. Самым громким. Не-а, самым быстрым. И самым ловким. Ух ты, крошек, а меня научишь? И еще я самый меткий. Раз и гол! Вот это да! А еще раз покажешь? Потом! Дай-ка я! Хопа! Ну что я говорил? Я самый-самый! А давайте устроим эстафету. В ней каждый сможет показать свои умения. Эстафету? Давайте! А что для этого нужно? Ну, для начала нужно разделиться на команды. Нюшенька, барашек, ежик, а ко мне в команду, я же самый-самый. Вот именно. А я вот буду в команде с Тигруней. На старт! Внимание! Марш! Мы первые, самые-самые. Эх, а я теперь не самый-самый. Крошек, ты самый-самый лучший друг. Столькому меня научил. Ай да малышарики! И с эстафетой справились, и спортивным трюком научились, и хвастовство победили. Хвастовство. А я самая ловкая. Лазы лучше всех. А я бусы сделала красивые. У вас таких нет. А у меня вот. Ну, пожалуйста, подумаешь. Тише, тише, малыши. Попробуйте то же самое рассказать без хвастовства. А как это? Не словами, а делами. Так, чтобы и свое умение показать, и друзей не обидеть. Вот. Пандочка, какая ты ловкая. Ниточку сюда. Сюда. Бусинку вот так. Вот так. Готово. Нюшенька, какие красивые бусики. И у тебя, и у меня. Спасибо, ежик. Какое вкусное у тебя угощение. Правильно, малыши. Хорошие поступки сами себя хвалят, без всякого хвастовства. А я
А я стишок хороший знаю. Мы, ребята, храбрецы, мы большие молодцы. Всем на свете нравимся, с хвастовством мы справимся. Солнышко проснулось, новый день на дворе. Сколько надо нового узнать детворе. Малышарики! Малышарики! Приходите поскорее, малышарики. Ничего такого-то, что нос не дорос. Главное про все на свете выдать вопрос. Эй, малышарики! Малышарики! Подрастайте поскорее, Малышарики! Фотоаппарат. Ого! Здравствуй, ежик. Что это ты нашел? Здравствуйте, я не знаю. Это фотоаппарат, им можно делать фотографии. И я смогу. Конечно, тебе нужна вон та кнопка. Только придется поспешить. Видишь, мигает красный огонек. Скоро батарейка сядет, и фотоаппарат выключится. Ой. Что же мне сфотографировать? Сфотографируй что-нибудь важное. Что-то или кого-то, кого любишь. Это легко. Нюшенька, улыбочку. А что это вы делаете? Ёжик, ты чего? Не знаю, кого сфотографировать. Я и тебя люблю, и барашика. Как выбрать? Что выбираете? Ёжик не знает, кого сфотографировать. Не может выбрать, кого он больше любит. Фотографируй меня! Меня фотографируй! Фотографируй меня! Я всегда с тобой играю. Я твой любимый друг. Нет, я. Я и бабочек люблю. Все понятно. Ёжик нас не любит. Бабочка дороже нас. Ну играй теперь с бабочкой. Ну что же вы, малыши, разве нужно выбирать? Можно любить всех сразу. Любовь. Крошик, я люблю тебя. Как деревьям нужен дождик, ну а рыбам океан. Как представить невозможно этот мир без солнца нам. Как весной под снегом дышит, просыпается трава. Человеку нужно слышать эти главные слова. Я тебя люблю, я тебя люблю, я тебя люблю. Я тебя люблю, я тебя люблю, я тебя люблю. Я тебя люблю, я тебя люблю, я тебя люблю. Я тебя люблю, я тебя люблю, я тебя люблю. Тигруня, что случилось? Я тоже не могу выбрать, кого я люблю больше. И я не могу. А я больше всех не могу. Значит, ты не мог выбрать, потому что любишь всех одинаково. Да. Ой, кто-то фотоаппарат зарядил. Больше не нужно спешить. Фотографируйте все, что любите. Улыбочку.
Теперь все уместились. Точно все? Мы вас любим! И я вас люблю, малыши. Как здорово, когда есть те, кого любишь, и не нужно выбирать. Солнышко проснулось, новый день на дворе. Сколько надо нового узнать детворе. Малышарики! Малышарики! Приходите поскорее, малышарики. Ничего такого-то, что нос не дорос. Главное про все на свете выдать вопрос. Эй, малышарики! Малышарики! Подрастайте поскорее, Малышарики! Мячики. Здравствуйте, малыши. Во что играете? В мячик. Ой, Крошик, а зачем тебе ведерко? А вот зачем! Вот это да! Хороший бросок, Крошик. А я тоже так могу! Здорово, Пандочка. Ежик, а ты попробуешь попасть? не знаю. Наверное. Ой, не попал. Ничего, ежик, в следующий раз обязательно получится. Смотри, берешь мячик и опля! Видишь, просто надо прицелиться. Какая у вас игра интересная. Мы тоже хотим. А давайте, кто больше мячиков забросит? Чур, наши красные, а наши синие. Здорово, вас трое и нас трое. Ой, а где же ежик? Ежик, пойдем играть. Не хочу. Не умею. Да что там уметь? Раз и бросил. Ага, раз и не попал. Пусть ежик немножечко отдохнет, а вы поиграйте без него, хорошо? Раз, два, три, начали! Стоп! Время вышло. Давайте посмотрим, каких мячиков больше в ведерке, красных или синих. Так, в ведерке 4 синих мячика и 5 красных. Ура! Мы выиграли! Вы выиграли, потому что вас больше. Вы успели больше мячиков забросить. Давайте еще сыграем. Ага, чтобы мы снова проиграли. Нас-то меньше. Эх, вот бы ежик с нами. Я попробую вам помочь выиграть. Ой, А сейчас в ведерке 5 красных мячиков и целых 6 синих. Теперь мы выиграли. Каждая команда выиграла по одному разу. У вас ничья. как ничья! Каждая команда выиграла. У нас 2 победы сразу. Молодец, ежик. А главная победа в том, что ты победил свой страх неудачи. Страх неудачи. Нет, у меня не получится. Попробуй. Ну вот, опять неудача. Неудача? Вот незадача. Как нам эту незадачу решить, малыши? Не обижаться и не злиться, а постараться и потрудиться. И тогда любая неудача превратится в удачу. Ура! Получилось! Спасибо, я старалась.
еще разок. И еще. Нужно просто постараться и немного потрудиться. И любая неудача в удачу превратится. Ура!